Привет. Салам алейкум. Как тебя зовут? Меня зовут Я3. Я 3. Да, Я3. Я основатель Rex Mob Music. У меня есть артисты. Ну, первый вопрос у меня даже не про одежду, а про то, вот это что, рация? Да, это рация, чтобы со своими быть на коннекте, типа с Рексами, типа Rex Mob Music, типа. У меня обуться Nike Drill. И, насколько понимаю, в этих бутсах надо играть на траве, на газоне. Да, просто можно в футбол играть с ребятами, типа, на блоке, на споте, на квартале. Луи ремень, оригинал. Да, все оригинал, типа. А самое главное, чтобы душа была оригинальной. Тогда все будет оригинал. Рюкзак Gucci. Он уже подосносил самолеху. Ну, это стиль, это архив, типа. Потому что архив, casual, классика всегда в стиле. В меня верит очень сильно Республика Саха-Якутия. Я 3 прям сейчас, прям тут. Rex Mob Music.